Меня зовут Денис, я ведущий инженер-гидрограф в компании «Тазмар Маритайм». Если динамит уже с подожженным фитилем или там взведенным запалом, да лучше оттуда как можно дальше убегать, потому что там и взрыв, и волна. А поиск взрывоопасных предметов — это, да, актуальная задача, потому что эхо конфликтов, эхо каких-то войн, затонувшие суда с боеприпасами, затонувшие мины — это все риски. И даже с учетом того, что при поиске мы не используем физический контакт, то есть минимум физического контакта, только какой-то, ну, вот акустикой мы можем искать. Опять же, мы можем только найти, извлекать это мы не можем, это все занимается уже военные.